Привет! Как дела? 17-й день, ты почти на финише. Сегодня мы обсудим важность награждения себя, важность за достижение. Каждый шаг на пути к отказу курения – это победа. Если бы я знал, что награждать себя можно не только сладостями, но и новым хобби или увлечением, я бы бросил курить еще раньше. Установи небольшие цели и награждай себя за достижение. Это может быть что-то простое – новая книга, поход в кино или даже день на природе. Главное – напомнить о своих успехах. Сказать «выполнил, молодец, я на шаг продвинулся». Порадоваться. Что ты планируешь сделать для себя в качестве награды? Напиши об этом в комментариях.